Доброе утро. Выбрался на реку Дон. Сегодня у нас 6 мая. Время 6:50. Попробуем здесь что-то сегодня поймать. Ловить будем на один фидер. Вот. Ну, сейчас буду раскладываться, ну и так далее. Так, ловить буду на фидер Тригарон с тестом до 90 и в росте 3,90 до 90 грамм. Так, сейчас промаркеримся. Место нам незнакомое. Так, кормушку поставлю вот такую 80 грамм аллигатор. Фидергам, вставочка. И поводок. Ну, сперва попробуем где-то сантиметров 50. Вот, крючок. Ну, какой-то там 14 номер. Вот, поводочек пока 0,12. Время 7:05. Ну что, первый заброс с Богом. Так, первая рыба есть. Кто там? О, хорошая густера. Такая вот хорошенькая. Так, ну теперь можно расчехлить садок. Стой, кто там так гоняет-то? Есть хорошая рыбка. Дергается. Кто там у нас? Ух ты, да густерка. Вот она. Хорошая. Вот такая. Да, кстати, убрал я фидергам. Теперь вот просто через бусинку продел поводок.
Вот. Целевой рыбы тут леща, карася сегодня нету. Ну а густеру можно и без фидергама ловить. Вот. Так как у нее поклевки вялые на данный момент сегодня. Вот. А с фидергамом они вообще еле клюют. Вот. Так что снял я его. Вот она, густерка. Вот, кстати, везде по-разному ее называют. Южнее, там ближе к Волгоградской области, называют ее Забан или Зубан. Вот. В Рязанской области Калина, Калинашка, а у нас густера. Может быть, еще как-то называют, не знаю. Вот. Но рыбка интересная, ее здесь много. Сегодня только она и клюет. Ну, клюет лучше всего сегодня вот 3 опарыша и 1 кукурузинка. Большинство поймано вот на это. Ух ты, как глубоко идет. Куда ты, куда ты? Ну, успокойся. Вот там. Блин, как давит-то, а? Есть.
О, какая густера попалась. Да, лещевых загибов мощных и карасиных отстрелов, конечно, сегодня нету. Вот. Куверти весь день вот так вот гоняет туда-сюда, это густера. Вот. Ну, ладно. Хоть густеры поймали. Ловим дальше. Есть. Есть. Без фидергама опасно. Что-то там хорошее попалось. Ух ты. Как давит-то. Ну, кто там? А, просто густера хорошая. Да. Да, густерка хороша. Просто здоровенная. Опа. Так. Да. О, какая. Густерина прям в руку не умещается. О. Интересная сегодня рыбалка. Ловится густера. Ну так, неплохого размера. Но сегодня ни одного схода нету. Вообще ни одной рыбы не сошло еще. О. Интересно, почему? Наверное, из-за того, что мелкая. Ну как мелкая? Не сказать, что и мелкая. Но сходов нет пока. Ловим дальше. Ух ты. Плотва зачетная подошла. Хорошая плотвица. Такой интересный улов достал. Кормушка самодельная. Смотрите. Свинец. Труп, противозакручиватель. Тут кормушка тоже. Дно. Все заделано. Видите, как какой-то умелец делал. А мы ее поймали. О, какая кормушка. Тут, наверное, грамм 120 точно, как минимум. Ну вот, ведро пустое. 2 пакета корма ушли. Сейчас время без 10:02. Начал ловить в 7 часов. Заканчиваю, короче. Сейчас буду доставать улов. Так, достаем улов. Что сегодня поймал? Так.